Приветствую всех обитателей Лос-Сантоса и округа Блейн. Мое имя останется неизвестным, хотя кое-кто меня знает. Целая хреново туча народу. Ну ладно. К выходу на пенсию я скопил достаточно денег для того, чтобы стать главным акционером Rockstar Games. Теперь я тут босс. Деньги я всю жизнь зарабатывал в поте лица, поэтому теперь хочу посмотреть, как потеют другие. Ну, то есть я не такой уж большой любитель смотреть на потных людей. На самом деле это отвратительно. Ладно. Я знаю, вы ждете, что я расскажу вам про снег. Он скоро пойдет, но не у всех. Вернее, у всех он не пойдет. Мало кто сможет его себе позволить. Ладно. В общем, снега нет, но вы держитесь. Чё-то я и так много наговорил. С наступающим Новым годом! Эй, чё за дела, нигер? Получается, снега не будет? Эй, вы, недоноски чертовы, хватит орать! У меня так все глисты передохнут! О ком мне тогда заботиться прикажете, а? Чертовы нигеры! И почему я тогда не сделала аборт? Извини, мам! Шли бы лучше двор от снега почистили! А то же декабрь на дворе! Намело, небось, по самой небылой! Мама, но по телевизору сказали, что снега не будет. И снега в натуре нет! Не будет снега! Без снега и Нового года быть не может! Это же замечательно! Можно будет не готовить индейку! Не готовить индейку? Но, мам, как же мы без индейки-то? Да точно так же, как и без снега, болтусы! Нет снега, нет индейки! Наконец-то я отдохну от всего этого дерьма! Где там тортик? Листочки мои любимые, сейчас мамочка вас покормит. Бедил, Смоки, нам нужно вернуть снег. Ты чё, малой, с дуба рухнул? На кой нужен этот снег? Давно лопатой не махал. Но ведь индейка... Проживем и без индейки, да, Смоки? Индейка — это наша семейная традиция. Без индейки нельзя. Не хотите со мной? Я сам пойду искать снег. Ну и вали, придурок. Вот же аутист. Индейки ему захотелось. Снег ему нужен. Да не найдет он ни хрена. Так ведь, Смоки? Он же конченый кретин, мой братец. Ничего, кроме проблем, не найдет. Стоп. Надо выручать братана. Брат за брата, так за основу взято. Да, Смоки? Быстрее за ним, пока он далеко не ушел. Крок, мать твою! Из-за тебя мы угнали тачку мамочки! Слава богу, что она уже много лет не выходит из дома, а тортики ей доставляют курьеры. А почему мы не поехали на твоей тачке, Бедил? Потому что ее расстреляли вагасы, болван! Тоже из-за тебя, кстати! Ну, у тебя хоть есть план, Эйнштейн? Конечно! Снег наверняка хранится где-то на складе Rockstar. Они подождут, когда народ осознает, что снег стал дефицитом, и будут продавать его богачам втридорого. Эй, полегче, где ты таких умных слов нахватался? Прочел книгу по экономике. Где ты ее взял? У нас в сортире, за бачком. Не успел я ее по назначению использовать. Блин. Так, скоро будем на месте. Эй, Бедил, там лежит наш черный брат. Давай поможем ему. Брат за брата!
А ну стоять, черномазы! Новый год будете встречать за решеткой! Черт, ниггер, надо выбираться отсюда нахрен! Снег сам себя из контейнеров не вытащит! О-хо-хо, из каких контейнеров? Из рокстеровских, дедуля! Они его упрятали туда и потом будут барыжить им среди богатеньких буратин! Хо-хо-хо! Кто тебе сказал такую чушь? Мой брат кретин! Я крок, а не кретин! Хо-хо-хо! Да вы совсем от жизни отстали, сынки! На дворе 21 век, эпоха цифровых технологий! Никаких контейнеров нет! С этого момента поподробнее! О-хо-хо, не все сразу! Сначала вытащите меня отсюда! Эй, брат, выпусти нас, по-братски! А что мне за это будет? Вкусная индейка от мамы Джексон! Индейка мамы Джексон? Черт, она знаменита на весь район! Да и вас, ребятишки, я, кажется, припоминаю! Ладно, идите! И алкаша с собой заберите. Только не хулиганьте. Спасибо, офицер. Ждем вас на рождественский обед в доме Джексонов. Я не знаю, я как его отключить. Я не Санта, сколько можно повторять? Вот они, слава богам. Он не Санта, я Санта. Дай сюда. И чё? Хо-хо-хо! Индейка была высший класс, миссис Джексон. Да, мам. Индейка была просто супер. Правда, вкус был не совсем обычный. В натуре. Погодите, чё за хрень? Эй, братан, это не смешно. Снимай с себя это дерьмо. Ты же задохнёшься нахрен. Бедил, в тебя вселился демон. Стой, дебил! Ты чё, упоролся? Майская дурь. Счастливого Рождества, мафака! Вы же в курсе, что снег выпадает по велению Санта-Клауса. Ну вот, поговаривают, что ему предложили кругленькую сумму. Купили его, проще говоря. Ну а дальше бла-бла-бла, и все, снега нет. Бац, и плакал ваш Новый год. 70 лет. Давай не вздумай халтурить. И костюм не по мне. Это чистый вата. И куда мы едем? Спасать Новый год. Хо-хо-хо. Да мне насрать, что ты сам Санта-Клаус. Мне нужны мои бабки. Гони их живо. Если нет с собой, поехали прокатимся к тебе. Ты старый осел. Черт, не работает. Снова здравствуй. Проблемы? У меня нет. А вот у того паренька, что побежал в эту подворотню, есть. Ему нужно срочно попасть на площадь.